закону, но это не значит, что мы с вами будем хулиганить. Да, существуют ошибки. Да, существуют определенные... Мы тоже люди. Мы тоже журналисты-люди, и мы в этом плане работаем, наверное, кто-то с меньшим количеством ошибок, кто-то с большим, но, так сказать, для этого и существует закон и законные основания. Я не фанат дождя. Могу честно сказать. Ну, вот так по жизни. Я почти не смотрю на но то, что они сделали, дождь там, предположим, вот их опрос, ну, мне не нравится. Я считаю, что это действительно скорби. Они извинились там, еще что-то. Но дальше наступает казус, который для меня абсолютно непонятен. Мы с вами превращаемся, есть такая страна, Ирак. Мы с вами превращаемся в страну где живут люди не по закону, а по понятиям. В данном случае у них религиозные понятия и те нравственные понятия, которые заложила им религия. Законы их не интересуют. Их интересует позиция так сказать, тех или иных церковных так сказать, деятелей, их оценка того, что происходит. Вплоть до расстрела и смертной казни. Почему мы с вами нравственные, патриотические, и иные свои позиции ставим выше закона. Для меня это непонятно. Почему там происходит, совет директоров говорит, мы нравственно не можем распро распространять этот сигнал. Стоп. Ребята, стоп. Существует закон. Было решение суда запретить. Не было. Было решение Роскомнадзора вынести предупреждение, и из... не было. Ни один законодательный, включая администрацию президента, который сказал, да, это безнравственный поступок, но, так сказать, э -э законодательно здесь вообще никаких. Ни один закон не учитывается, учитывается только позиция нравственно патриотической Она важна. Я тоже за это. Но эта позиция не имеет быть свои права для закрытия, не распространения. Существует 29-я статья Конституции, где четко написано, возьмите Конституцию, она должна у каждого журналиста, главного редактора лежать на столе. Четко написано, право гражданин России имеет право на получение информации, и распространение информации, и цензура в России запрещена все что связано с другими понятиями пожалуйста суд или решетка или штраф или все что хочешь. все остальное не имеет. нарушение просто на лицо я в данном случае когда я вот член совета по правам человека и президент вот вчера позавчера мы собрались по-быстрому и еще раз приняли заявление которое пойдет президент. Я почему подписываю? Не фанат дождя. Это потому что нарушены права человека. Нарушены гражданские права людей, которые заплатили за просмотр. Их выкинули, не дав никакой компенсации. И более того, запрещает чисто по нравственным позициям. Не имеет права никто это делать. Есть Конституция России. Есть закон. Не имеют. Не должны. Или мы хотим жить по закону, или по понятиям. По понятиям это бомбиты. Это 90-е годы, когда по понятиям отбирали бизнес, когда там человек открывал ларек, оплатил, так сказать, не своей семье, а, так сказать, приходили уроды и забирали деньги. Вот это по понятиям. Почему мы сейчас, в наше время, должны жить по понятиям? На сегодняшний день складывается очень странная ситуация. Я считаю, это моя глубочайшая. Я объехал вот еще раз по всю России. Я считаю, что сегодня основой средств массовой информации является региональные средства массовой информации.